Найди мужчину, в которого влюбишься на беспамятство, и который полюбит тебя так же. Как его отыскать? Главное, слушайся сердца. Пока оно не колышется, без любви жизнь теряет всякий смысл. Распахни свое сердце для чьей-то стрелы. Доброе утро. Доброе. Супруги должны друг о друге заботиться. Я бы за женой ухаживал, а она за мной. Такую женщину трудно найти. Ты так думаешь? Угу. Мое сердце открыто для стрелы. Успел не я, а владелец тела. Кто ты такой? Ты смерть. Знаешь, мне бы очень хотелось с тобой подружиться. Утром ты был совсем другим. Со мной уже давно никто так не флиртовал. Можно тебе поцеловать? Конечно. Ты влез в мою жизнь. Отравил мои последние дни. Благодаря тебе я потерял компанию. Теперь ты клеишь мою девочку. Я ее отец. Мне не нужно, Билл, спрашивать у тебя разрешение. А надо бы спросить! Я люблю Сьюзан. И сегодня заберу ее с собой. Сьюзан влюбилась в того несчастного, в шкуру которого ты влез, а сам ты здесь ни при чем. Ты не знаешь, что такое любовь, а ей неизвестно, кто ты. Я хочу Сьюзан. Я буду с ней, она пойдет со мной, и так тому и быть. Ты совсем другой. Хочешь знать, кто я? Она меня любит. Любит? Угу. А кто ты? Она уже знает? Я обожаю Сьюзан с самого ее рождения. Я всегда мечтал, чтобы она встретила человека, который поймет ее, полюбит, будет ее достоин. Человека, который сделал себя сам, в котором она проживет счастливую жизнь и передаст по наследству детям. Хватит! Ты нарушил законы Вселенной. Вашей вселенной? И любой другой, если такие есть. Может быть, ты и профессионал, Джо. Но, на мой взгляд, ты просто дешевка.